Сегодня, короче, у нас игра, блин, старперы. Наша команда старперов. Молодежь приехала. Против команды молодежи. Вон у нас целая команда молодняка. Не знаю, откуда они, блядь, все взялись. Короче, команда молодых, а тут команда старых пердунов. Это мы, блядь. Сегодня мы будем тужиться, блин. Бля, молодежь, оказывается, бегает, а мы, бля, не знаем, как бегать. Вон, смотри, все уже готовы. А они еще свежие, как огурчики, бля. Ну, правда, мы выигрываем. Сколько мы выигрываем там? 8-1. 8-1 мы выигрываем, мы все равно им накидали. Но, если честным быть, им не повезло с вратарем. У них просто слабый вратарь. Поэтому мы им накидали много. А так они, блядь, мы не успеваем за ними. Они, блядь, молодые лоси, пиздец. Бля, молодые они, быстрые и техничные. Но у нас опыт. Опыт ничем не заменишь. Бля, нам захуярили. Я только камеру развернул, и нам уже забили, бля. Вот наш опыт. Ну что, сейчас отомстим. 8-2 счет, мы еще впереди. Ну давайте побыстрее за ворот уже уходите, блядь. Полдня за воротами водишься, Витя. Наша, молодец. Так, вторая пауза. Сколько там счет был сейчас? 11-4, по-моему, да? Вторая пауза, короче, счет 11-4. Мы все еще впереди. Но, блин, ну, молодняк налегает конкретно. Не обостряй. Молодняк налегает. Я даже, бля, боюсь смотреть уже в их сторону. Вон, смотри. Андрюха неустрашимый, ну-ка помахай. Это наш неустрашимый тренер, блин. Ничего, блин. Так, молодняк мы, короче, взяли из мором, блин. Они, блин, по-моему, уже подзаебались бегать. Что-то они не хотят двигаться уже, смотри, последние эти минуты. О, мимо. Опа, Зягучок, молодцы. Нет. Молодцы, отлично. Красавцы. Держим, Дима. Блядь, троем, ну, Юнгс. Ну, еще минутка осталась, ну, походу мы... О, блядь. Походу мы все-таки выиграем, наверное. Хоть они и разрыв сократили, неплохо. Ой-ой-ой. Да, давай, Витя, давай. Пошли. Блядь. Че, блин, какой счет-то? Мы победили, не? Вот.
Кто-то я ног. Саня. Ём, ём, ханки. Так, итак, какой счет-то, Андрю? 20-13, мы все-таки мы победили. Но они нам, конечно, под конец задали, блин. Под конец они нам не слабо, блин, насели. У нас уже кончилось пусто, но все равно победа. Ну и нам уже с пива жить, да?